А зум делать? Так как хочешь. А до зума где-то тут, да? Вот. Итак, petrol танк вылезает. Господа. Так мне надо туда же зайти. Мне же надо залезть. Опа. Сейчас. Опа. Вот. Ребят, а бензинчик есть? Ничего себе. Есть. Сейчас будем А выливать. вот так он выглядит, я и не знала. Ага, маленький тут. Ну, литров 100 залезет. Да, ты что, гонишь? А сколько? Литров 50. Ну, все равно большой. Так что вот так вот. Хуярим и не унываем, ребятки. А лечу я на лыжах, дунем. и ветер мне вхарил, а я все хуярю, хуярю, хуярю. Лези, короче. Я надеюсь, почта нормального будет. В Шотландии это. Ничего себе. Да тут А вес ничего не имеет значения. он легкий, я бензин вылью. Так что так, ребятки. Вытащил, молодец. Вот бедненькую мою любовь. Ай, буякаша. А вот это любовь. Со слезами на глазах. До свидания, Ну, наша пойдем. красавица. Ну ничего, мы купим еще такую, или даже лучше, да? Ну, Все эмки купим. пока, наша А не какое-то красавица. говно.